Так, снимаю видео. Вот мы, получается, сделали перемычку. Не крути. Перемычку. В трубах есть вода. Она наполненная. Вода. Также в трубах есть вода. Вот она, полная. Каждый шов я показываю. Вот, все сухо. Соединение сухо. Здесь соединение сухо. Вот это соединение все сухо. Вот это соединение тоже все сухо. Вот эти нижние части я показываю, тоже все сухо. Вот низ сухо, здесь сухо. Все сухо. Тут сухо. Тут все сухо. Сухо. И вот все соединения тоже сухие. Теперь сейчас, чтобы показать, что есть вода, я подставляю ведро. Держи. Сейчас я... Ух ты! Ничего себе! Ну вот, в принципе, очевидно, что вода есть, бо я весь мокрый.